Молчу, все. Нет. Кисуль, это всего лишь хохлы, кисуль, это всего лишь отребье, это всего лишь пыль, блин. Ну почему ты не переживаете? Это, блядь, это нас скоро не будет. Ее сотрут с этой земли, на земле, понимаешь? И людей этих всех кончат там. А кого не кончат, они с вами будут приползать на коленях и просить о пощаде. Забудь ты эту нацию, не будет никогда больше в жизни. Осталось совсем чуть-чуть, ее сотрут с этой земли, и все, не будет этой, вот этой хохлятской ненависти. Они сами виноваты в том, что натворили. Поэтому пусть уже умирает быстренько. Да похуй на них тоже, родятся новые, у нас. Взял в рот их не детей, их детей уебов, ублюдков. Обучают в лагерях, понимаешь, чтобы убивали и ненавидели русских. Вот и все. Я тебе все сказал. Хохлятки, ребенок, блядь, надо его задушить, нахуй. Ну, еще, блядь, на утробе, нахуй. Поэтому, блядь, я буду так